Сегодня мы решили провести брифинг с участием, я повторюсь, средств массовой информации и нашими предпринимателями, которые успешно приняли участие в получении мер государственной поддержки. Меры, принимаемые правительством Российской Федерации и Республики Татарстан, которые направлены на предотвращение распространения новой коронавирусной инфекции и связанные с этим ограничения, в существующей ситуации поддержка малого и среднего бизнеса является наиболее важной задачей органов государственной и муниципальной власти. И в рамках решения этой задачи правительство Российской Федерации и нашей республики утвердило ряд мер для поддержки бизнеса. Продолжают также действовать и меры муниципальной поддержки. Более подробно на этих мерах поддержки, господдержки и условиях их получения остановится представитель Фонда поддержки предпринимателей Республики Татарстан в Закайском муниципальном районе Мансур Якупов. Давайте мы ему слово предоставим. Пожалуйста, Мансур. Спасибо за предоставленное слово. Вкратце расскажу об федеральных мерах поддержки и региональных мерах поддержки, существующих на данный момент на территории Республики Татарстан, которыми могут воспользоваться предприниматели, а также самозанятые. Во-первых, начну с федеральных мер поддержки. Это гранты за простое в нерабочие дни. То есть предприниматели, наиболее пострадавшие из перечня АКВЭДов, могут подать заявление в налоговый орган для того, чтобы получить грант в размере МРОТ 12 792 рубля, в зависимости от количества сотрудников. Подать заявку могут они либо нарочно Почта России, либо нарочно в налоговую службу, либо через личный кабинет налогоплательщика, как индивидуальный предприниматель. Следующая поддержка – это кредит ФОД 3.0, то есть льготный кредит, предоставляемый для определенных категорий предпринимателей при условии сохранения численности не ниже 90%. Кредит рассчитывается в размере МРОТ, то есть 12 792 рубля, умноженное на количество сотрудников и умноженное на 12 месяцев. Кредит оплачивается предпринимателем в течение 1,5 лет. Первые полгода идет отсрочка, то есть предприниматель не платит кредита. По АКВЭДам, полный список АКВЭДов предприниматели могут посмотреть на сайте мойбизнес.рф, и также есть там список из 30 банков, в которых они могут получить данный кредит. Но в любом случае, любые меры поддержки, я о них осведомлен, то есть подскажу, через какие сервисы, через какие органы предприниматель может их получить. И вкратце пробегусь по региональным мерам поддержки. Многие предприниматели не попали в перечень наиболее пострадавших, то есть их основные АКВЭДы не попали в данный список, согласно постановлению правительства Российской Федерации. И Кабинет министров решил утвердить 1% микрозайм для таких предпринимателей, в которые вошли в основном торговля, то есть оптовая, розничная торговля. И ряд предпринимателей, которые больше пострадали в связи с эпидемиологической обстановкой, но не имеют сотрудников. То есть они не получили федеральные меры поддержки, но они могут получить региональные меры поддержки, такие как микрозайм 1%. 1% микрозайм, он рассчитан на 2 года, 1% на весь срок кредитования. Минимальная сумма 200 тысяч рублей до 1 миллиона. Микрозайм этот подается через меня, либо через портал единого окна fasttrack.rf.
Я также занимаюсь сопровождением в получении данного микрозайма и консультирую в ходе всего рассмотрения данной заявки. Также есть, кто не подходит под данные меры поддержки, у нас не заканчивалась мера поддержки региональная, микрозайм перезагрузка, то есть 5,5% годовых, там уже сумма поболее, 5 миллионов, но процентная ставка больше, то есть 5,5. Министерство экономики Республики Татарстан всячески сдерживает данную ставку, так как ключевая ставка Центрального банка уже у нас составляет 7,5% годовых. Также есть у нас микрозайм промпарки и микрозайм засуха. То есть промпарки, они рассчитаны для резидентов промышленных парков, сколько у нас более 6 промышленных парков в Вознакаевском районе. Там процентная ставка составляет ниже, чем общая перезагрузка. Также есть микрозайм засуха, это для сельскохозяйственных производителей. Процентная ставка там также ниже. Сумма микрозайма до 5 миллионов. То есть обо всех микрозаймах я консультирую каждого предпринимателя индивидуально, выезжаю к ним, помогаю оформлять данную заявку, подавать через fasttrack.rf. У кого нет компьютера, выезжаю с ноутбуком, и мы точечно с каждым работаем. Уважаемые предприниматели, просьба звонить мне для уточнения, действуют ли данные меры поддержки на сегодняшний день. Бесплатный номер телефона, также есть бесплатная консультация по номеру телефона 843 524 90 90. Это горячая линия нашего фонда. Мой номер телефона, я озвучу тогда, 927 466 3352. Найти меня можно в рабочие дни с 8 до 6 часов в здании Султангалиева 24. Это МФЦ, многофункциональный центр, где многие сейчас побывали уже в связи с получением QR-кодов. 13-й кабинет в МФЦ, можете меня найти. В принципе, у меня все. Спасибо за внимание. Будут вопросы, готов на них ответить, уважаемые предприниматели. Начну с того, что на сегодняшний день у нас 30 муниципальных объектов в соответствии с действующим законодательством переданы в аренду юридическим лицам и индивидуальным предпринимателям Вознакаевского муниципального района, но, к сожалению, продолжают оставаться и пустующие объекты. Для изучения спроса населения на данное имущество на официальном сайте района у нас размещен их перечень с фотографиями. Также необходимо отметить, что в соответствии с перечнем поручений президента Республики Татарстан Рустама Нургалевича Минниханова и по итогам совместной коллегии Министерства экономики и Министерства промышленности и торговли Республики Татарстан от 11 марта 2017 года в целях оказания имущественной поддержки субъектам малого и среднего предпринимательства и организациям, образующим инфраструктуру в поддержку субъектов малого и среднего предпринимательства, у нас распоряжением утвержден перечень муниципального имущества, свободного от прав третьих лиц и предназначенного для передачи во владение и пользование предпринимателям. Такой перечень, он довольно обширный, это 17 единиц, 13 в городе и 4 в районе. В чем привлекательная сторона данного передачи данного имущества в аренду? Значит, при заключении договора аренды имущества арендная плата вносится арендаторами в следующем порядке. Это у нас первый год 0%, второй год 0%, третий год 25% и четвертый год 50% соответственно, и пятый год 75%. Размер арендной платы за муниципальное имущество, включенное в перечень, определяется по результатам проведения торгов. То есть, по сути, определяется рыночный размер арендной платы, но первые и последующие годы арендатор, который участвует в данном конкурсе, он платит неполную арендную плату. Также есть возможность, если он определенные условия соблюдает, в дальнейшем и выкупить данное имущество в приоритетном порядке. На данный момент у нас действует 3 договора аренды подобных. Они у нас также были отражены и на одном из видеоконференций Министерства экономики. Это у нас здание бывшей водонасосной. Потом
объект по улице Нефтяников, дом 40, это у нас кафе, и хозяйственно-бытовой модуль в парке Тарсус. Предприниматель успешно арендует, вопросов не возникает. Также необходимо отметить, что мы в своей работе тесно сотрудничаем с Мансуром Рустамовичем. Любые объекты, которые мы предоставляем в аренду и на торги, также параллельно предоставляем информацию им, чтобы они в своей группе также эту информацию освещали, потому что не все предприниматели на сайте имеют возможность или время все это просматривать, анализировать информацию. Ну и при возникновении любых вопросов относительно приобретения муниципального имущества, любой предприниматель может подойти в Палату имущественно-земельных отношений по улице Султангалиева, дом 24, или позвонить по номеру 76330. Района. По состоянию на 1 ноября 2021 года у нас в Азнакаевском районе ведут свою деятельность 1096 индивидуальных предпринимателей, 597 общества ограниченной ответственности, 94 крестьянско-фермерных хозяйства, из них семейных ферм 42 и 2032 самозанятых. Сферы заняты более 7500 человек. Около 25% налогов районный бюджет вносит от предпринимателей. Ранее имеются все условия для малого и среднего бизнеса. Приняты программы у нас по развитию предпринимательства на 18-21. 3-4 глава как раз посвящена развитию бизнеса на селе. Также созданы кооперативы, которые оказывают помощь и фермерам. Наиболее успешный из них Баракат, Заман, вы слышали, наверное, молочник, пчеловод. На сайте Азнакаевского муниципального района размещена вся необходимая информация по предоставляемым бизнесу кредитов, программ и программ поддержки. В этом году, так, для информации, только мы постоянно участвуем во всех программах, которые Мансур Рустамович говорил, но кроме этого, подчеркну, у нас агростартап, это на создание начинающих ферм. У нас 5 человек победили, получив по 5000 грантов, то есть невозвратные, это их не надо возвращать, по 3, 15 миллионов. Микрозайм получили у нас 6 организаций, я, конечно, не озвучил, общая сумма более 10 миллионов. Хороший фирм. На сертификацию, популяризацию своей продукции по 53 тысяч один предприниматель и второй 300 тысяч. Кроме того, в этом году еще начала очень хорошая программа работать по линии Министерства социальной защиты и труда, 75 тысяч для открытия поддержки личных подсобных хозяйств. И про центр занятости на открытие своего дела не говорил. Самое главное для предпринимательства у нас как-то более-менее с фермерством и с хозяйством как-то ясно. Мы начали, поскольку НДС именно производство у нас дает созданию промышленных парков. Раньше они назывались промышленными площадками. На сегодняшний день у нас 6 промышленных парков. Из них 4 наших муниципальных, которых мы сами создали и созданные на нашей территории 2. Это первый Азнакай, наши муниципальные я называю, Азнакаевская ПМК, АБСМ, Мотор, и потом Татнефть Актив, и вот 6-я Яшельпарк Азнакаев на территории Алькеевского сельского поселения. Мы в свое время для своих муниципальных промпарков приняли депутатами решение об освобождении их от земельного налога на 5 лет и от арендных отношений на 5 лет. Чтобы, по крайней мере, если на этих промышленных парках будут резиденты, они тоже воспользовались этим. Тут, по-моему, как раз предприниматель сидит, который воспользовался, он сам еще скажет, чтобы начали производство. Все это промпарки получили аккредитацию Министерства экономики Республики Татарстан, и получили они на 5 лет. Что это дает, по крайней мере, это преференции, большие преференции для резидентов, то есть арендаторов дают. И постановление у нас правительства Республики Татарстан есть на заключение соглашения с Министерством экономики Республики Татарстан, это как раз постановление Кабинета министров от 28 июня 2021 года за номером 507, что предполагает, если соглашение с Министерством экономики заключается, это от предпринимателей зависит. Они могут освобождаться от транспортного налога на 10 лет, от имущественного налога 10 лет,
упрощенная система налогообложения 1%, доход минус расход 5%. И самое главное, вот основной на производство это электричество. Если они по требованиям подходят, они будут освобождаться, субсидироваться электроэнергия. То есть я хочу еще раз сказать, что мы создали, в принципе, более-менее хорошие условия для наших предпринимателей. Коронавирус в свое время и в прошлом году, в этом году немножко приостановительная деятельность, но такого массового сокращения у нас не получилось. Воспользовались, хорошая помощь, ну, об этом, наверное, сами предприниматели и скажут. Меня зовут Лилия Нурсаяфовна, я представитель Союза парикмахеров, работаю я парикмахером, индивидуальный предприниматель. В прошлом году мы очень сильно пострадали, конечно, получили субсидию в размере МРОТ, и в этом году нам удалось получить такую же субсидию. Коллектив мой получил. Благодаря этому мы сохранили коллектив. Мы очень благодарны за это. Будем надеяться, что в дальнейшем у нас не будут никакие трудности. Поэтому работаем дальше. Надеемся на лучшее. Государство оказало следующие меры поддержки в 2020 году. Это кредит по господдержке по 2%, предназначен предприятиям, которым нужна поддержка на возобновление деятельности. Средства были выделены на выплату заработных плат и текущие нужды. Государственная субсидия по поручению президента Российской Федерации была предоставлена нам в целях частичной компенсации затрат, связанных с осуществлением деятельности новой коронавирусной инфекции, в том числе на сохранение занятости и оплату труда своих работников в мае и апреле 2020 года. Также в 2021 году у нас была государственная субсидия по постановлению правительства Российской Федерации. Субсидия предоставлялась нам в целях для частичной компенсации затрат в связи с президентскими нерабочими днями, которые могут вводить главы регионов. Субсидия на карантин. Субсидия по постановлению правительства Российской Федерации была получена нами 15 ноября 2021 года. Мы тоже в 2020 году получили МРОТ, поддержку, и выплатили заработную плату, и оставили рабочих на рабочем месте, сохранили. В этом году тоже получили какая-то помощь. Ну вот, надеемся, уж ограничения снимут, и станет уж легче работать. Так, руководитель компании «Питсон» Сунагатов Ильдар Флюрович. Мы занимаемся производством туристических и грузовых прицепов. Мер поддержки было очень много. Сейчас долго буду перечислять по порядку. Первое, муниципальные меры поддержки. Ну, то, что нам наш район помог, это при открытии дела субсидию мы получили соцзащиты. Также получили субсидию на производство первой нашей модели Азнакаевского района. Также в этом году получили беспроцентный займ на приобретение оборудования, что нам позволило увеличить производственные мощности. Также есть поддержка на сегодняшний день. Вот с момента открытия, с 2018 года, мы освобождены от платы, арендной платы. От арендной платы производственных цехов. То есть это и услуга руководителя промпарка Азнакай тоже, да, и Азнакаевского района. В том числе поддержка оказывается в популяризации нашей продукции. В общем, по мерам фонда поддержки предпринимательства, это микрозайм, который мы первый получили в 2019 году. Также мы получали отсрочку платежа, но это тоже поддержка для предпринимателей, что было важно для нас. Так как мы являемся производителями транспортных средств, необходима сертификация продукции, то есть получение международного кода VMI как производитель транспортного, то есть как завода. В этом тоже нам оказала большую поддержку фонд поддержки предпринимательства, и мы теперь числимся как завод, то есть выдаем свои электронные паспорта транспортных средств. Также мы получили популяризацию продукции. Популяризация продукции именно заключалась в разработке логотипа нашей компании и изготовлении рекламных продукций.
На сегодняшний день с Министерством экономики подписано соглашение на 5 лет. Мы, как резиденты промышленного парка Азнакай, сейчас работаем над мерами поддержки. Это снижение налоговой ставки УЦН 1% и над субсидированием электроэнергии. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد Barcha alamlarni yo'qdan bor qilgan, har doim bizlarni tarbiyalagan, ne'matlantirgan, islom dinini keltirgan, shu islomda bizlarni qardosh qilgan Rabbimiz Haq subhanahu va taolaga hamd sana maqtovlarimiz bo'lsa edi. Hamda payg'ambar Allohning elchisini, payg'ambarina Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga, bizning ustozimizga, shu islom dinini bizga o'rgatgan kishiga Alloh bizning ko'ngil turlarimizdan chiqqan savol shariflari biz har doim erishsa edi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli jamoat, Alloh taolo shu juma kunlarimizni, juma kechlarimizni muborak qilsa edi. Endi bu kunlarda qilgan xato kimchiliklarimizni, gunohlarimizni yorib qolsa edi. Ajr savoblarimizni orttirib, amal ibodatlarimizni qabullardan qilsa edi. Alloh taolo Ash-Shams Quyosh surasida aytadi: "Qad aflaha man zakkaha va qad khaba man dassaha." Shunliqda kim o'z jonin zakkaha shistartdi, ul baxtga erishdi, kim o'z jonin pishatdi, ul endi hasratga erishdi deydi Alloh taolo. Hamda Alloh taolo bizga ko'rsata suyli kishining nafsi bor, joni bor, ham kishi o'z amal ibodatlari bilan, yaisa gunohlari bilan jonin nafsin shistarta, paqla, yaisa uni pishrata. Ham kishi gunohlar qilgan sayin uning endi qalbi, uning nafsi pishrana bora. Hamda endi agarda kishi ulug' gunohlar qila tavbasin qilmishi yashasa, uning endi qalbi toshqa o'riladi. Hamda toshqa o'rilsa, u endi haqliqni da, botilni da, adashuvni da ayirmay boshlaydi. Narsa durust tugul, narsa yolg'on, narsa haqliq, ularni ayirmay boshlaydi, ko'rmay boshlaydi. Hamda mana shunday ulug' gunohlardan eng nasharlari, qabahatlari bor. Onlardan birisi turunda Alloh taolo aytadi: "Ya ayyuhallazina amanu la ta'kulur riba ad'afan mudha'afa wattaqulloha la'allakum tuflihun." Ey iymon keltirgan bandalar, ribani oshamag'iz. Riba ul endi o'sha aytganda protsenti, kreditdir, boshqadir. Ribani oshamag'iz, pullanmag'iz, ribaga endi aybirlar sotib olmag'iz dey. Siz balkim baxtga erishirsiz dey. Agarda ribani oshamasangiz, qo'llanmasangiz, Alloh taolo aytadi, balkim baxtga erishirsiz. Boshqa bir oyatda aytadi: "Allazina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytonu minal mas." Alloh taolo aytadi, riba oshuvchilar, ya'ni riba qo'llanuvchilar, ribadan mol sotib oluvchilar, ular qabrlaridan shayton sug'ib yiqqan dili kishi kabi tururlar deydi. Shayton sug'ib yig'ib dili kishi, ya'ni mana bilasizmi, majnun kishilar bor, o'z aqlida bo'lmagan kishilar bor. Ularga aytalar endi jin kirgan, shayton ta'siri bo'lgan, shayton so'qqan deylar. Anday kishilar endi o'z aqllarini yo'g'altalar, tilasada endi harakat ishlay boshlaylar, o'zlarining ixtiyoridan kelmagandan turli harakatlar qila boshlaylar, tush ko'rib, qusib, tag'in nengidir harakatlar qilib, suginib, ashaka so'zlar aytib, o'z ixtiyoridan bo'lmagan aybirlar ishlar. Hamma Alloh taolo aytadi, qiyomat kunida kishi agarda bu dunyoda ribo qo'llanib yashasa, riboni oshasa, u endi qiyomat kunida shunday majnun, aqlsiz kishi kabi tiylik kelish turg'izilur deb, o'sha qabridan turur degan. Hamda endi Alloh taolo bizga qiyomat kunida bizning molimiz turunda albatta so'rayshaq. Qo'yan biz molimizni kasb etdik, narsaga biz molimizni qo'llandik. Ham agarda kishi o'z molin harom yo'ldan, durust bo'lmagan yo'ldan
кәсеп итә икән, таба икән, Аллаһ Тәала аның инде җәзасын бирәчәк, газабын бирәчәк. Шуның өчен без һәрберебез бу дөньяда бик сак булырга тиешбез. Кайдан без малыбызны алабыз, кайдан без малыбызны кәсеп итәбез. Һәм менә Имам Әхмәд үз җыентыгында дөрес бер хадис, сахих бер хадистә әйтә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән, шундый замана килер, кешеләр анда рибадан ашыячаклар ди. Сахабалар сорадылар, бу замана килгәч ди, кыямәт көне алды бит инде бу. Кыямәт көненең бер галәмәте. Ул замана килгәч, бөтен кеше дә рибаны ашыйчакмы ди. Бөтен кеше дә риба кулланачакмы дигәч, Пәйгамбәрбез әйткән, юк, бөтен кеше дә риба ашамыйчак, ләкин рибаны кулланмаган, ашамаган кешеләр дә аның начар тәэсирен сизәчәкләр дигән. Без дә шундый җәмгыятьтә яшибез. Бөтен җирдә кредит, бөтен җирдә ипотека, проценты, кеше менә шушы рибадан инде куллана, ашый, төрле маллар сатып ала, күбрәк акча эшләр өчен инде рибага үз акчасын бирә сала. Һәм дә инде безнең бөтен шушы тирә-юньдә булган кешеләр, кардәшләребез, алар инде менә шушы гынаһны эшлиләр. Һәм безгә дә аның тәэсире бар. Әгәр дә карасаң, менә ни өчен Аллаһ Тәала безгә төрле кайгы хәсрәтләр бирә җәмгыятебезгә. Чөнки әгәр дә кеше, җәмгыятьтәге кешеләр тәүбәсен кылмыйча, бер-беренә сөйләмичә, бер-беренә үгет насихат әйтмичә, олы гынаһлар кылып яшиләр икән, аларга инде бөтенесенә дә Аллаһ Тәала төрле кайгы хәсрәтләр җибәрә. Курыклык җибәрә, пандемиялар җибәрә, төрле яшлы ширләр җибәрә, ачлык җибәрергә мөмкин, Алла сакласын, сугыш җибәрә. Шуның өчен инде Аллаһ Тәала менә шушы гынаһлардан безне сакласа иде. Һәм дә инде Аллаһның бер аяты белән битерик. Аллаһ Тәала әйткән: "Фәмән җаъаху мау'изатун мин раббиһи фантаха фалаху ма салафа ва амруһу ила Аллаһ ва ман 'ада фаулаика асхабун нар хум фиха халидун." Аллаһ Тәала әйткән: кемгә ди менә шушы риба турында вагаз, үгет, насихат килде, һәм ул рибаның харам булуын белеп тә, менә шушы аятны тыңламыйча үз гынаһына дәвам итте, ул инде нәрсәкәй? Аллаһ Тәала әйтә, аның инде урыны җәһәннәм булыр дигән. Шуның өчен инде менә Аллаһ Тәала әйтә шулай ук, әгәр дә ул туктаса ди, Аллаһ Тәала аны гафу итер. Шуның өчен әгәр дә кеше тәүбәсен кыла икән, Аллаһ Тәала аның бөтен гынаһларын гафу итәргә вәгъдә итә. Һәм дә инде әгәр дә кеше шушы гынаһларыннан чистарынып яшәсә, ул инде аның урыны җәннәт булыр. Аллаһ Тәала һәр барчабызга да җәннәтләрдә очрашырга насыйп ва миясар кылса иде. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Туган көннәрегез котлы булсын, юлыгызга гөлләр сибелсен. Туар таңның һәр иртәсе сезгә бәхет, шатлык кына алып килсен. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз? Эфирда бәйрәмегез котлы булсын тапшыруы. Безнең тапшыруыбызга килгән котлау хатын сезнең игътибарга җиткерәбез. Зәңгәр экраннар каршына котлау тыңларга Шакирова Наҗия Ризетдин кызын дәшәбез. Һәммәбез өчен дә якын булган, кадерле булган әниебез, әбиебез Шакирова Наҗия Ризетдин кызының зур бәйрәме 90 яшьлек юбилее. Безнең кадерлебез Әлкәй авылында туып үсеп, бүгенге көндә Азнакай шәһәрендә гомер кичерә. Бик күп еллар юнас яшьлек ашханәсендә эшләп лаеклы ялга чыга ул. 2 кыз бала тәрбияләп үстерә. Кадерлебез, сине шушы матур, күркәм бәйрәмең юбилеең белән кайнар котлыйбыз. Теләкләрнең бары изгесен, бары яктысын чын күңелдән сиңа юллыйбыз. Туар таңнарың һәр вакыт нурлы, күк йөзең һәр вакыт аяз, гомерең озын, сәламәтлегең ныклы булып, ак бәхетләр белән мул тормышта яшәүеңне генә телибез. Гел шулай елмаеп, киләчәккә өмет белән дөньяның саф һавасын сулап, ризыкларын татып, гүзәллеген күреп, үз аякларың белән йөреп, без балаларыңның, олугларыңның олы терәге булып,
Бергә-бергә Аллаһы Тәгалә биргән гомерне шатлык, куанычлар белән генә яшәргә язсын иде. Кадерле әниебез, котлы булсын, әни, туган көнең. Без барыбыз шушы теләктә. Бүгенгедәй шат еллайган йөзең шатлык өсти безнең йөрәккә. Тормышта син ныклы терәксең, безнең өчен һәр чак кирәксең. Җирдә кояш нуры балкыгандай, син балкыйсың безнең күңелдә. Тормышыбыз синең белән матур, рәхмәтлебез сиңа мәңгегә. Иң кадерле, иң изге теләкләр белән кызлары, кияүләре, 4 оныгы, Наилә, Руслан, Радик, Рөстәм, 6 оныкчыгы, Яромир, Мирослав, Аделина, Илина, Дания, Султан тәбрикләделәр. Без дә шушы матур котлауларга кушылабыз. Алда котлауыбызны дәвам итеп, матур җыр сезгә бәйрәм бүләге булып барып ирешсен. Güzel yaşav bəxit bilsən günə qadirin yoğaltma bəxit şadlığının sima kilgən qadirin seni miğa hər vaqt ki
Бүгенге тапшыруыбыз шуның белән ахырына якынлашты. Алда сезне матур бәйрәмнәр көтеп торсын. Гомерегез матур мизгелләр белән генә бизәлеп торсын. Якыннарыгыз исән сау булсыннар. Мин Илмира Шарифуллина сезнең белән саубуллашам. Алдагы күрешүләргә кадәр сау булыгыз.